Добрый день, дорогие друзья! С большим удовольствием поздравляю вас с таким хорошим нашим русским праздником – День семьи, любви и верности. Все мы пришли из семьи, ближе наших родных и наших семей у нас ничего нету. Это самое дорогое для нас. И этот день, в такой прекрасный июльский цветущий день – это замечательно. Я Ольга Бредихина, член Курского союза литераторов, поэтесса. Хочу прочесть для вас свой первый стих. Называется «20-й год, посвящен нашей семье». Спеша попробовать с плиты неснятый ужин, перед женой сперва распахивает дверь. Обнял, закрыл над нею форточку потуже, укрыть стараясь от забот и от потерь. Чай крепко заварил, насыпал кошке корма, к любимой сел поближе, за руку беря, и завязался разговор доверия полный, как будто завтрака не виделись 3 дня, как будто пронеслись столетия, не мгновенья. Метеорит случайно землю потрусил, ее расспрашивал внимательно и дельно, куда потратила она остатки сил. Так вдаль течет река их жизни, в поворотах неся сугробы зим или весны капель. Забота, дети, дом, безденежье, работа, все как у всех, а им весь год звенит апрель. Поспорить иногда захватит их охота, до дрожи в голосах и до последних сил. Того гляди, огонь сейчас запалит кто-то, но ветерок влетев, секундой остудил. А сын в бассейне победил в соревнованиях, принес им кубок гордый генами в отца. А тот в ответ, что жизнь еще подарит испытанье, и быть всегда мужчиной нужно до конца. Он то суров, то добр, их капитан фуражки, ведет вперед корабль, порой на полный ход. Она так же юна, как встретилась однажды, обнимет и цветет. Семье 20-й год. И это замечательно, когда люди всю жизнь вместе растят детей, занимаются своими делами, но любовь среди них цветет, как цветы, как наши замечательные ромашки. Следующее мое стихотворение так и называется «Ромашки». Заветные славянские цветки дарили благодать в июльский полдень, и мысли стали светлые, легки, ромашкам в тон, летящим словно волны. А как они шептались на лугу, сестрички солнца, облаков и ветра. Их шепот позабыть я не смогу, он в сердце у меня, как песня детства, когда порхали над родной землей. Под звуки жаворонка, брызги счастья, ромашковый, сияющий покой, смывал из наших душ налет ненастья. На девушке ромашковый венок смотрелся драгоценной короной, как оберег в нем каждый лепесток. Мы с давних пор хранимы нашим Богом, как белых облаков воздушных сень, Русь освежает тонкие ромашки, краса холмов, пригорков, деревень. И нет простора радостней и краше. Конечно, природа у нас бесконечно прекрасна. Большое счастье, когда столько цветов сейчас, столько ягод. Наша родная земля, она необыкновенная, мы все ее любим. Это замечательный праздник. И хочется прочитать еще один стих. Он и про наше детство, и про то, что наша семья – это все равно самое близкое и дорогое. Называется «Семейный праздник». Забыв до завтра взрослые проблемы, сестрички на веранде собрались, набрали яблок и клубники спелой, и рюмочки достали, и сервиз. С
смеясь и радость, излучая сердцем, за чай с ликером, братцы, не спеша. Здесь все родное, все уносит в детство, где мама их ласкала, как котят. Цветочный запах пробуждает память, курьезов негде яблоку упасть. Проснулась только, что от счастья плакать им хочется и обниматься всласть. Прищурясь, кошка ухо чешет лапой, косит глаза на блюдце с молоком. И ноет сердце сладко, воспоминаний детства полон дом. Из них сложилась яркая картинка далекой жизни молодых сестер. Под солнцем душ, на утренней разминке, их писк и щебетание на весь двор, их общая помада, мини-юбки и первых поцелуев кутерьма так далеки, но все же на минутку, как будто стала прежнюю семья. И зайчик солнечный залез в окошко, с пылинками затеял хоровод. Всем в детстве хочется побыть немножко у мамы под крылом и без забот. И мама с дочками помолодела, сошли с души морщинки и года. На чай к ним юность забрела несмело и радостно осталась навсегда. Синь теплотой домашней объяты, и синь букета плещется в глазах, и чай с лимоном пахнет терпко-мятно, и этот день останется в сердцах. Да, друзья, праздники приходят, праздники уходят, но каждый день с нашими родными и близкими, он нам дорог, он нам запоминается, он нас греет и дает силы в наших испытаниях, помогает нам идти с улыбками дальше по жизни. Я желаю вам всего самого хорошего в этот замечательный день и всегда. Счастливо всем. Добра.